Хочу поделиться рецептом приготовления очень вкусной проверенной перцовки. Вот это ингредиенты. То есть перец пул-бибер, он дает очень крутой аромат. Душистый перец горошком, хорошего качества перец чили сушеный, ну, обычный перец горошком, натуральный мед, само собой, и вот такие дубовые кубики эль густо. Вот 16 числа на 10 дней получается прекрасная перцовая настойка, очень мягкая и реально классно пьется. Так что скоро будем баловать себя.